здесь с Барселоной обнимается. Только вот в таком нашем удивительном матче можно наблюдать такую картину. Тут же ответ правых. Забивать надо. Месси! Удар в девятку. 1-1. Великолепная игра. Самый маленький Месси на свете забивает гол. И счет становится 1-1. Вратарь выбегает из ворот, выбивает мяч на чужую половину поля. И что происходит? Мяч покидает пределы поля. Тормози! Месси, поосторожнее с ветераном Бекенбауэром. Надо с уважением к старикам относиться. И еще одна атака. Булыкин перехватывает мяч. И Пете пора домой. Ну, смотрите, что это происходит. Обладатель кожаного мяча Пьетро Буфонище хватает этот мяч и несется во весь опор домой. Там стынет борщ. Как же играть без мяча? Никак. К сожалению, матч окончен. Со счетом 2-1 победила команда правых. Мы стали свидетелями с вами потрясающего матча. С вами был Георгий Черданцев. Пойду сварю.